Друзья, хотите выгодно продать или купить старинные вещи? Аукцион антиквариата Виолити, профессиональные эксперты, служба поддержки и большая клиентская база помогут оценить, создать и выставить на торги вашу находку или предмет антиквариата. Зарабатывайте на своем хобби прямо сейчас. Все ссылки на аукцион Виолити и YouTube канал будут в описании под видео. Друзья, всем привет! Приехали с Владом покопать. Уже, как говорится, погодка радует. Новогодняя. 3 дня до Нового года, и вот выпал снег. Красивый зимний лес. Новое место для нас. Приехали на разведку. Вот здесь, как мы полагаем, был разлив реки. Вот здесь. А это пошел вот берег. Вот это вот берег пошел. И мы сейчас будем вдоль берега ходить. Ну и вот здесь, может, потремся потом напоследок. Место перспективное, но не знаем, что попадется, что нет. Может вообще вялыч быть. Влад, поздоровайся. Всем привет, ребят. В розыгрышах участвовал? Участвовал. Везде борода, да? В 2 розыгрышах мимо. Везде борода. Да. На Фортуне и на МД регионе. Ну ничего. Короче, друзья, прикол только что произошел. Ходили мы с Ладом на разведке. Где-то в километрах 4 отсюда. Поставили машину возле дороги. Ходим с Ладом такие вообще по лесу, ни на что не обращаем внимания. Тут сзади 2 тела в камуфляже. Что тут делаем туда-сюда? Ну мы же это типа, ну копаем. Они охотники, не охотники. А что с вами охотничья собака? Блин, ну просто собака с собой. Короче, оказывается, собаку с собой брать нельзя. Собаку с собой брать нельзя в лес. Пошли постановление писать. И на меня, короче, написали, ну, типа предупреждение. Но что-то я им не доверяю. Да? Ну, да. Могут и штраф прислать. Я просто к чему говорю, сколько копаю и в этом лесу, и вообще в другом. Я не знал, что нельзя с собакой в лес приезжать. Вот у нас же есть комрады, ютуберы, которые с собаками, там Леня Коростышевский и Палыч с Гретой. То есть, я не знаю, вот я вас предупреждаю, что может быть такая штука. За приборы ничего вообще не сказали. Да, совершенно даже. За приборы ничего не сказали, а то, что собака, короче, пошли, говорят, писать постановление. Ну, мы оттуда и уехали, разведка как Вот бы. такой у нас 29 декабря. Да, так прикол получился вообще. Вы представляете, вот это вот виновник. Я еще из-за я еще из-за него штраф. Как без документов? Марли, где твои документы? Иди сюда, где документы твои? Предъявите ксиву. Я сколько я говорю, копаем мы в этом лесу копаем уже 3 года точно копаем. И никогда и ставили машину возле дороги, и ходили возле дороги, и прям с собакой. Ну да. Никогда никто не останавливал. Первый раз. А тут прям, ну это, я не знаю, прикол вообще. Приехали уже на выбитое место, переехали. Ну, Сейчас хабарная. хабарная, да. Камрад тут все время что-то выдергивает. Да. Будем снимать, у нас тут осталось часа 4 покопать. 4 часа до 3. Да, что найдем, покажем. Бачите, что творит, а потом меня штрафуют. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Ты бессовестный. Из-за тебя меня штрафанули. Ну или предупреждение, я еще не знаю. А ты продолжаешь нарушать, Марли. Бессовестный. Тремся, пацаны, нету сигналов, все выбили наглухо. Если повезет сегодня по крестику найти, будет удача. Влад где-то ходит. Лес хоть красивый стал, а то как вот Silent Hill был. Сейчас хоть красиво стало. Да, нарушитель. Бессовестный. Вот смотрите, гляньте, накопал и за собой не закопал. Надо его научить за собой ямки закапывать. А то и так это нарушение общественного порядка. Ты понял? Не, будешь теперь не будешь со мной ездить. Ищем, друзья. Вы посмотрите на этого везунка. Камрад, что ты? Зима, последний день. Декабрьские последние деньки перед Новым годом. Нас немного решили побаловать. Смотрите, что он нашел. Гашан. Смотри. Келевик.
как некоторые клиновидный, клиновидный крест, друзья. Клиновидный. С клена сделанный. Красавчик вообще. В идеале, друзья. Влад Колечко. еще и колечко поднял. Да колечко-то ладно, он. Ля, тут хабар, я там хожу, блин. Вялыча гоняю, а тут хабарок. Килевичок зачетный, да? Вообще просто в сохране, в обалденном. Не хочется с рук выпускать. Ага. Красавец просто, друзья. Сохран. Подарю комраду Игорю. Подаришь Игорю. Тут не сколько, друзья, в деньгах, просто Игорь очень мечтает о килевике. Игорь, это для тебя будет. Брат тебе подарит крест. Давайте его так сейчас сфотографируем. Обалденный крест. Просто чума. Класс. Когда снег выпадает, очень удобно это, протирать находки. Раз, снежку. Просто чума крестик. Сейчас мы его пофоткаем красиво, друзья, для инстаграма. Все, ищем дальше. Сейчас буду рядом с Владом ходить, у него тут хабар. Ну, мы ходили с 200 раз. Так и там я ходил 200 раз, только там я конкретно большой мамой все вычистил. Там просто нету уже сигналов, одно железо. Друзья, подписывайтесь на инстаграм Влада, он там всегда фоткает красиво, так видите, места выбирает, чтобы, да, чтобы красиво фотография была, видите, вот фотографирует. Его инстаграм Варлок, как там? Короче, я вставлю в видео ссылку. Смотрите, опа, там не понравилось. Плохое место, пошел другое. Оп. Негде фотографировать хабар. Зелени нету. Моха нет, да? Но, в свою очередь, зимний лес — это своя сказка и красота. Да, очень красиво сейчас. В лесу очень красиво. Снег выпал, просто красота. А лучше, чем по дождю мы вот уходили. Жон там, пошел, сейчас пойдет на край леса фотографировать. А ну что тут за колечко? Ну такое подубитое. Ни о чем. Находка, да. И крестик он дернул. Ну с килевиком, конечно, ты вообще дал жару. А мы Игорю говорили: Игорь, найдешь ты килевик. Он просто очень хотел тут крестик найти. Смотрите, что делает. А ну. Смотри, какой фон тебе. А у меня что-то все темное. Сейчас этот цветобаланс этот он. Ага, у меня нормально. Ну потому что этот баланс белого, оно все в снегу, оно красавец крест. Ладно, Влад мне скинет фотку, я опубликую. Смотрите. Вот, ближе. Красота. Вот такой вот, ребята, хабар. Сколько Красиво. из-за такого креста стоил сегодняшний выезд? Да. Офигенно. Ищем. Друзья, шарюсь я тут по лесу, вон только что такая вот подкова старая, я уже такие тут находил. Ну, керамика. Сейчас покажу. Хороший сохран. Забираем. Сейчас тут мне кусок керамики попалось. Да не, Не? 16. Ой, ё-моё. Вот тут, короче, в кустах. Видите? Буду шариться. Тут, блин, знатный сигнал. Я думал, Ну да. горячий камень. Да нет. Вот подошел. говорит, Либо империя, либо что-то бронзовое. Либо медное. Ты осторожно, потому что он не маленький сигнал. Мне свою задницу снимать. ну, тут кирпичи, короче, понял? Ну, фундамент. Выкопал. Или засыпал. Есть ямки, засыпал. Пинпоинтером. Что у тебя прибор так? Он глубоко был. Не, ну четкий сигнал был, да? Ну да, вроде. Давай я еще проверю. Тёрся.
Шпин не берет. А ну, сейчас комрады. Терочку проверим, как она еще. Что-то, блин. Сейчас заберу. Цветной, да, отбивает? Это цветной. Конечно, лажа какая-то. Ну, что-то цветное есть среди металла. Не, ну у меня четко был 81, 82, 89 перекидывалось. А то Ага. бронза. Какая цветки дала. Пока не. Керамика. Ну да. А ну. Ну вот оно. Свинец. Как бы... Да не. Не, свинец, походу. Ну, цветной сигнал. 100%. Лажа какая-то. И вон такой кусок керамики только что. Странно. Ищем. Хабар, что можно показать за целый день. Перстенечек погнутый. Оце хабарок. Що ти? Ну, пойдет. Хоть что-то. А то я думал, дед Хабар сегодня с утра одни неприятности. А тут на тебе. Может, сейчас что-то да будет. Ищем. Друзья, нашел он Николай II. Одна вторая или одна четвертая. Одна сторона вроде хорошо, а другая сторона вроде плохо. Ну ничего, почистим. Эта сторона вроде в сохранчике. Хорошая монетка, нечастая. Берем. После обеда хоть немного поперло. Друзья, пользуясь случаем, хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. Пусть у вас в 2020 все будет, и вам за это ничего не будет. Кладуху под катуху. С наступающим Новым годом.